Добрый день, друзья! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня будем готовить универсальное блюдо – икру из грибов на зиму. Ее можно подавать как обычную закуску на тосты или бутерброды. Дополнять к начинке пирожков, вареников или зраз. Для приготовления нам понадобятся отварные грибы, у меня шампиньоны, но можно использовать любые другие съедобные грибы. Морковь, лук, масло, соль, перец, чеснок, томат. Первым делом нужно перебрать грибы. Червивые и испорченные, если вам такие попались, выбрасываем. Чистим шляпку и ножку. Очень хорошо в нескольких водах промываем грибы и складываем их в большую кастрюлю. Заливаем холодной водой, ставим на огонь и варим около 30 минут. После закипания не забываем снимать пену, в ней тоже остается много мусора. Вареные грибы заметно уменьшаются в объеме, и некоторые меняют свой цвет. Откидываем готовые грибы на дуршлаг и даем хорошо стечь жидкости. Тем временем займемся овощами. Кладем в сковороду с разогретым растительным маслом лук и жарим на среднем огне до прозрачности. Добавляем морковь, тушим все вместе 2-3 минуты. Именно эта добавка придаст готовой грибной икре чудесные ароматные нотки и более насыщенный вкус. Теперь нужно пропустить жареные овощи и грибы через мясорубку. Перекладываем в казан, добавляем томат, солим по вкусу, перчим. Больше никакие приправы добавлять не советую, чтобы не перебить грибной вкус и аромат. Перемешиваем и ставим на средний огонь. Как только закипит, убавляем огонь до минимума. Тушим под крышкой, периодически помешивая около 1 часа. За 10 минут до конца добавляем измельченный чеснок и тщательно перемешиваем. Уксус. Ароматная и очень вкусная грибная икра готова. В процессе не забудьте попробовать ее на соль и, если необходимо, досолить. Раскладываем икру в чистые сухие баночки. Плотно трамбуем ложкой. Закатываем. У меня получилось 5 полулитровых баночек. И вот такая небольшая пиала, чтобы покушать сразу. Переворачиваем банки крышками вниз. Укутываем их пледом или одеялом. В таком положении оставляем икру до полного остывания. Затем храним в сухом прохладном месте. Икра из грибов получается очень вкусной и ароматной. Я люблю добавлять такую заготовку в пирожки с картошкой или начинять зразы. Такая икра – отличное дополнение к праздничному столу. Этот салат я одолжила из пиццерии, в которой подрабатывала, будучи студенткой. Есть в его приготовлении некоторые нюансы, о которых я сейчас расскажу. Для приготовления нам понадобится балык, грибы, сыр, чеснок, петрушка, сухарики и майонез. Первым делом приготовим грибы. Это обязательно должны быть свежие шампиньоны, в идеале маленького размера. Тщательно промываем их под холодной водой. Если у вас крупные, разрезаем их на 2-4 части. В кастрюльке либо сотейнике кипятим воду. Выключаем и сюда же высыпаем грибы. Накрываем крышкой и даем им полностью остыть. Пусть вас не смущает такая технология приготовления. Грибы получаются очень вкусными. По истечении времени грибы уменьшатся в размере и поменяют цвет. Сливаем воду, займемся другими ингредиентами. Сухари я готовлю сама, нарезаю хлеб небольшими кубиками и сушу в духовке при температуре 180 градусов до румяности. Ветчину нарезаем кубиками. Мелко шинкуем петрушку. Твердый сыр натираем на крупную терку. Грибы. Накрываю пищевой пленкой и убираю в холодильник. Такой салат я обычно готовлю заранее. Он прекрасно хранится целую ночь. На следующий день убираем пленку, заправляем салат майонезом, тщательно перемешиваем. Добавляем сухарики, снова перемешиваем. Вылаживаем салат на блюдо, посыпаем оставшимися сухариками и подаем на стол. Салат с ветчиной, грибами и сухариками очень нехлопотный и вкусный. Он ароматный и в то же время довольно сытный. Изюминка салата в домашних хрустящих сухариках.
а особую пикантность ему придает чесночная нотка. Если вы еще не подписаны на мой канал, обязательно подписывайтесь и нажимайте на колокольчик. Так вы будете получать уведомления о моих новых видеорецептах. Предлагаю приготовить закуску, которая улетает с праздничного стола одной из первых. Тарталетки с курицей и грибами. Для приготовления нам понадобится куриное филе, грибы, сливки либо сметана или майонез, твердый сыр, лук, соль, перец, тарталетки. Лучше брать песочные, так вкуснее. Куриное филе отвариваем до готовности в подсоленной воде, остужаем и нарезаем небольшим кубиком. Грибы моем, нарезаем слайсами и обжариваем на сухой сковороде до испарения жидкости. Пока готовятся грибы, одну луковицу чистим, моем и нарезаем небольшим кубиком. Когда жидкость полностью испарится, добавляем пару ложек растительного масла и измельченный лук. Тушим на среднем огне, периодически помешивая. Лук должен стать мягким и прозрачным. В конце приготовления солим, перчим по вкусу. В отдельной миске смешиваем курицу и грибы. Они должны быть примерно одинаковой температуры. Никогда не смешивайте холодное с горячим. Это повлияет на вкус и сроки хранения блюда. Заправляем сметаной, либо сливками, либо майонезом. Тщательно перемешиваем. Тарталетки. Лучше брать песочные, так вкуснее. В каждую тарталетку чайной ложечкой выложите приготовленную начинку. Сверху посыпаем сыром. Разогреваем духовку до 200 градусов. Отправляем подготовленные тарталетки на 5-10 минут. Как только сыр расплавится и подрумянится, ваше блюдо готово. Переложите тарталетки с противня на блюдо. Дайте им слегка остыть и подавайте теплыми на стол, украсив свежей зеленью. Такие тарталетки с курицей и грибами уместны для любого праздничного или фуршетного стола. Никого не оставляют равнодушными, съедаются все подчистую. Начинка легкая, но сытная. Вкус вроде как мясной, но и с грибным привкусом и легкой сырной пикантностью. Начинку можно приготовить заранее, а наполнять уже перед подачей на стол. Сегодня делюсь с вами рецептом очень простого и недорогого блюда – вкусных постных вареников с картошкой и грибами. Формировать вареники я буду из заварного теста. С ним очень просто и приятно работать. Такое тесто не рвется и не разваривается, хорошо держит начинку и само по себе получается вкусным. Вареники – это всегда просто, быстро и доступно. Для теста нам понадобится мука, горячая вода, соль, растительное масло. Для начинки картошка, грибы, лук, растительное масло, соль, перец. Начнем из приготовления начинки. Грибы моем и нарезаем небольшим кубиком. Высыпаем на сухую сковороду и тушим на среднем огне, пока испарится вся жидкость. Периодически помешиваем. Когда вся жидкость испарится, добавляем пару столовых ложек растительного масла. Тушим все вместе, пока грибы слегка подрумянятся, и убираем с огня. Лук режем мелким кубиком и обжариваем на растительном масле до румяности. Затем делю лук пополам. Одна половина пойдет в начинку, другая для подачи. Вторую часть я еще чуть подрумяню. Картошку чистим, моем и заливаем холодной водой. Отвариваем в подсоленной воде до готовности. Затем сливаем воду, хорошо разминаем толкушкой до однородности. Добавляем лук,
грибы. Солим, перчим по вкусу. Перемешиваем. Начинка готова, теперь приготовим тесто. В горячую воду добавляем соль и растительное масло, тщательно перемешиваем. В просеянной муке делаем углубление и выливаем туда воду. Вмешиваем по чуть-чуть муку. Делаю сначала я это ложкой. Нужно, чтобы тесто заварилось и немного остыло. Теперь руками. Замешиваем мягкое эластичное тесто. Муки может понадобиться чуть меньше или чуть больше. Все зависит от качества самой муки. Я припыляю рабочую поверхность и продолжаю вымешивать. Тесто не должно липнуть к рукам. Месим 5 минут, а затем оставляем отдыхать на полчаса. Отдохнувшее тесто делим на две части. Смотрите, какое оно однородное внутри. Теперь половинку делим еще пополам. Подкатываем в шар и раскатываем пласт толщиной 3 мм, подпылив поверхность мукой. С помощью стакана или блюдца вырезаем круги. Диаметр моего стакана 9 см. Можно делать вареники и поменьше. Выкладываем 1 чайную ложку с горкой начинки по центру. Тщательно защипываем края теста, формируя вареник. Воду солим, на 2 литра воды 1 чайная ложка соли. Когда закипит, делаем в ней воронку и по одному выкладываем вареники. Аккуратно размешиваем, чтобы не прилипли. После того, как они всплывут, варим 3 минуты. Выкладываем готовые вареники на тарелку. Сверху добавляем поджарку и подаем к столу. Смотрите, какое тоненькое тесто. Нежное, тонкое и много начинки. Все края держатся, ни один вареник во время варки не раскрылся. Главным ингредиентом являются грибы. Шампиньоны лучше брать мелкие, но если у вас крупные грибы, разрежьте их пополам или на 4 части. Для маринада нам понадобится 1 столовая ложка с горкой соли, 2 столовые ложки сахара, лавровый лист, перец, горчица, кориандр, все горошком, 100 грамм уксуса. Грибы промываем под проточной водой. Заливаем обычной водой и варим с момента закипания 5 минут. В процессе кипения будет образовываться пена. Я ее всегда убираю. Сливаем воду.
грибы заметно уменьшились в объеме. Это нормальный процесс. При термической обработке шампиньоны уменьшаются. Готовим маринад. На пол-литра воды добавляем соль, сахар, специи. Как только рассол закипел, добавляем уксус и грибы. Варим все вместе на небольшом огне 10-15 минут. В маринад можно также добавить рафинированное растительное масло, примерно 70 грамм. Я добавляю масло уже в готовое блюдо. Маринованные грибы готовы. Можно разложить по банкам и закатать. Хранятся они всю зиму. С 1 килограмма шампиньон выходит 1 литровая банка. Это намного дешевле, чем покупать в магазине маринованные грибы. Остывшие шампиньоны можно уже употреблять в еду. Можно также накрыть капроновой крышкой и хранить в холодильнике. Маринованные шампиньоны по этому рецепту станут не только прекрасной закуской к праздничному столу, а и отличным дополнением к салатам, ссылку на которые смотрите в конце видео. Очень сочные, сладковато-кислые, безумно вкусные маринованные шампиньоны. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые видео. Всем приятного аппетита!